На конкурс. Дети читают стихи. Немых Антон, 16 лет. Есенин, клен ты мой опавший. Сергей Александрович Есенин. Клен ты мой опавший. Клен ты мой опавший, клен заледенелый, что стоишь нагнувшись под метелью белой, или что увидел, или что услышал, будто за деревню погулять ты вышел, и, как пьяный сторож, выйдя на дорогу, утонул в сугробе, приморозил ногу. Ах, и сам я нынче, что это стал нестойкий, не дойду до дома с дружеской попойки. Там вон встретил вербу, там сосну приметил, распевал им песни под метель о лете, сам себе казался я таким же кленом, только не опавшим, а вовсю зеленым, и утратив скромность, одуревший в доску, как жену чужую, обнимал березку.